Технология шлифования дерева перед нанесением масла. Казалось бы, что еще можно рассказать и показать. Но после подготовки всех деталей шкафа из массива лиственницы к шлифовке и начала процесса вскрылись несколько нюансов, которые я хотелось бы показать. Здравствуйте, меня зовут Юрий, и я рад вас всех приветствовать. Процесс подготовки к покрытию маслом будет состоять из трех операций: шлифовка поверхности и кромок, снятие фаски с острых ребер деталей и заделка дефектов в лиственнице и в первую очередь смоляных карманов. Шлифовка будет производиться в соответствии с рекомендациями производителя масла, а именно, финишная шлифовка должна быть сделана абразивом зернистостью 180-220, не больше и не меньше. Поэтому шлифовать поверхности я буду в два этапа. Сначала наждачка с зернистостью 80-120, чтобы сгладить все мелкие неровности, убрать следы от ножей фуганка и циркулярной пилы, а потом второй финишный проход с зернистостью 180 единиц. На плоскостях будут применяться эксцентриковые шлифмашинки, одна помощнее и потяжелее для первого прохода, вторая менее мощная и более деликатная для финиша. И вот первое весьма полезное действие. По всей шлифуемой поверхности я наношу карандашные линии. Эти линии нужны для того, чтобы контролировать, насколько глубоко и равномерно снимается верхний слой древесины. И используя для этих целей я рекомендую специальный карандаш, причем заточенный особым образом. Те зрители, которые давно знакомы с моим каналом, знают про 4 правильных способа заточки столярного карандаша. Ну а если кто-то не знаком, приглашаю посмотреть мой рассказ об этом. Ссылка на ролик будет в описании к этому видео и в конечной заставке. Обработка поверхности продолжается до тех пор, пока карандашные линии не будут полностью зашлифованы. После первого прохода по обеим плоскостям шлифуются кромки деталей. Здесь можно применить орбитальную машинку, но есть риск завалить кромку, и поэтому я предпочту плоскошлифовальную вибрационную машинку, и зернистость абразива тоже 120 единиц. Кстати, ссылки на используемые мной инструменты, а иногда и расходные материалы, как обычно, в описании к видео. Только после первого прохода шлифовки я снимаю фаски с острых ребер. И делать буду неглубокую плоскую фаску под углом 45 градусов обгонной фрезой с подшипником. Почему я не делаю это перед шлифовкой? Фаска, как я уже сказал, не глубокая, всего 1,5 мм. И если бы я ее сделал перед выравниванием поверхности при первой шлифовке, то она вполне могла бы потерять размеры. Фигурные фаски вообще могут потерять профиль, и их приходится либо переделывать, либо оставлять с кривым профилем. Так что фаску только перед финишным шлифованием. Снова карандашная линия специально заточенным карандашом и деликатная финишная шлифовка зерном 180 единиц. После того, как плоскости приведены в порядок, нужно сделать финишную шлифовку кромок. Здесь, как и у всех, проявляется лень, и вместо замены бумаги на вибрационной машинке я сделаю это вручную. И если уж вспомнили про лень, то добавлю, что выбор плоского профиля фаски под 45 градусов позволяет шлифовать вручную вдоль ребра, просто наклонив поверхность материала под 45 градусов. Если бы фаска была полукруглой, пришлось бы на торцах детали шлифовать не вдоль, а поперек ребра, вот так. В противном случае на плоскости вдоль кромки, вот здесь, могли бы остаться очень некрасивые поперечные царапины, которые потом обязательно проявились бы под маслом. Вот на одной из деталей проявился смоляной карман. Я их заделаю именно на этой стадии, после раскрою все детали перед шлифовкой. Как я с ними расправляюсь, я очень подробно показал на канале, и ссылка на этот ролик про применение лодочек будет справа вверху чуть позже. Здесь же я останавливаться не буду, просто кратко покажу сам процесс вклейки лодочек, их выравнивание после высыхания клея и конечный результат после шлифовки.
Вот, с этим видео процесс шлифовки деталей для шкафа из массива лиственницы практически завершен. Впереди покраска, точнее покрытие маслом, и сборка уже на объекте. Не пропускайте следующее видео, тем более, что для этого достаточно нажать на значок уведомления, значок колокольчика при подписке на канал. Тем более, что на канале я делюсь и обсуждаю с вами различные идеи для столяра-любителя в малогабаритной мастерской. Так будет и в этот раз в конце этого ролика. При одновременном изготовлении большого количества деталей изделия, панели, фасады, дверцы и так далее, естественно возникает вопрос, как при покраске их разместить в малогабаритной мастерской. Ведь иногда даже всех поверхностей столов, верстаков, станков может не хватить. Я для этих целей приспособил вот такой разборный стеллаж. Он при необходимости быстро и легко собирается, а после использования также легко разбирается и при хранении практически не занимает места. В моем случае он заводского изготовления, просто у меня он уже был еще до обустройства мастерской. Но его можно достаточно легко повторить своими руками или уже купить составные элементы в том количестве, которое нужно. Предложений достаточно. Ну а теперь я с вами прощаюсь до следующего видео на этом канале. Жмите лайк, если я его заслужил. До свидания.